Всем привет, подписчики, с вами я, Груша Про, номер 2. Смотрите, я сегодня буду распаковывать самолетик. Вот такой, видите, синий. Сейчас я вам буду распаковывать и показывать, что он тут умеет. Здесь есть разные коллекции. Есть белый, есть красный. Это у моего брата красный. А вот синий. Сейчас вам покажу моего брата красный. Сейчас вам покажу. Дед, покажи самолетик свой. Вот. Сейчас я покажу им. Дайте вот такие самолетик. Смотрите. Нет, дай. Красивый. Нет, дай. Ой-ой-ой. Дай. Вообще не умеет разговаривать. Даже мое имя не могут выговорить. Ладно, смотрите. Вот, буду распаковывать. Они не следят. Зачем они сразу эту упаковку открытую оставили? Нельзя было вот так скотчем вот здесь это прилепить. А оно так может по дороге вывалиться. Ладно, открываем. Вот такой самолет. Достаем самолетик. Теперь кому-то нравятся рубрики эти. Так что я буду чаще какие-то что-то показывать вам, какие-то там игрушки, конфеты. Вот такой синий самолетик. Смотрите, вот такой. Ну, качественный, если посмотреть поближе, то будет качественный. Ну, а по камере просто он не качественный, как на вам. А как на мои глаза, он качественный. Это, наверное, надо фоткать и вам выложить в YouTube. Ну, короче, что тут он умеет, я сейчас коробку возьму и посмотрю. Он умеет эффект светить, смотрите, вот здесь светить и, ну, поняли, и здесь, и здесь. Ну, это, в принципе, почти во всех это есть игрушках. Нажимать на кнопку, вот сюда, вот тут она кнопочка. Звуки, эффекты. Ну, давайте нажмем. Я бы не сказала, что это настоящий самолет. Ну, такого звука в самолете не, он не такой. Это минимум в Роблоксе каком-то звук такой. Ну, для игрушки это нормально такой звук. Ну, хотя бы хоть кусочек какой-то. Ну, похожий самолета. Кстати, да, ребятки, я заболел. Так что зато я могу почаще вам ролики снимать. Потому что мне никакие дела не надо делать. Вот все. Вам утром проснулся, вот сейчас утро. Снял вам видео вот так. И еще последний эффект. Он умеет ездить. Ой, подожди. Инерционный механизм. Я даже такой не знаю такое, что это такое, но это, наверное, ездить. Напишите в комментарии, если можете, если у меня не отключено будет комментарии. Напишите в комментарии или что вы знаете, что это инерционный механизм. Что это? Что? Мне будет интересно почитать. Ну, он, смотрите, может ездить. Ну, такие звуки, там какой-то странный дрон. Ну, самолет нормальный. Ну, жаль, что 3 эффекта. Ну, хотя бы 5.
Пассажирский самолет. Биг Мотор 5. Биг Мотор 5. Биг Мотор. Кстати, ребятки, вчера моему брату подарили, смотрите, что. Это такую машинку пожарную. Сейчас мы в нее зайдем. Но это теперь наш дом. Сейчас я закроюсь тут. Я вам все покажу. Здесь прикольно. Вот. Идеально. Видите, вот так все идеально. Тут можно еще выглянуть. Видите? Я вам, наверное, машинку показывала. Я уже не помню. Когда я показывала машинку. Хотя я не показывала. Только вчера было. И это сейчас вам покажу. Одно еще покажу. Я не хвастаюсь, я просто показываю. Вот, видите такую штуку? Это, видите, вот так играть. Сейчас, наверное, я сейчас включу ее и покажу вам. Видно, наверное. Сейчас я включу розетку. А я взрослый, так что можно включать. Так. Мне 8 лет, если что. Так что... Сейчас, подождите, мне неудобно. Так, что телефон еще упасть может. Сейчас я в розетку подключусь. Вот, слышите эти звуки? Будем сейчас с братом гулять. Давай будем гулять, Артем? Да. Бери. Сейчас, подожди. Подожди. Ну, сейчас я вам покажу. Сейчас, корову уберем. Ну, сюда. Брат тоже интересно гулять. Давай, бери кепку. Ой, как его кепку? Лови. Только на 0 поставь. Раз, два, три. Давай. 0. Так 0 это ось, да. Вот, вот, Да, давай. Вот, 0. То висит. Давай. Сюда. Давай, Артем, играть. О, Давай, ты должен словить, давай. Теперь ты. Забил. нет. Да. Давай, доставай. Ставь. Не, ты хочешь. Ничего. Не, одну поставь. Артем, давай играть. Артем. Давай играть, подходи. Покажешь как подписчикам, как ты играешь. Не, давай в эту игру. Давай лучше в эту игру. Увидели, что он со мной вытворяет. Давай, Артем, гулять. А то забью тебя и шоколадку не получишь. Короче, мы сейчас с ним будем гулять на шоколадку, на печенье. Они вкусненькие, он обожает эти печеньки, просто обожает. Короче, я уже вижу, что он не хочет печеньки. Ну, поздно. Отключаем эту фигурку. Смотрите, что она еще делает. Сейчас, смотрите. Видите? Видите, что сейчас будет происходить? Если я вот так сделаю. Она катится. Она от этого воздуха катится. И с этим воздухом так удобнее гулять. Смотрите, как оно вот так. Видите? Смотрите. Видите, как легко? Сейчас я вам покажу, как оно без воздуха. Это вот. Берем сюда. Выключаем. А как оно вот так? Смотрите. Не так, как тогда. Еще звук тогда неприятный.
Да, неприятный. Ладно. Всем, кому понравилась эта распаковка, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик. И кому понравилась машинка или вот это, ну, поняли, там, где мы градус. И всем пока-пока.